Добрый день. Ну, э, я понимаю, что выборы уже, в принципе, давно прошли, кто-то, может быть, чуть-чуть и подзабыл то, что было. Поэтому мне кажется, что, наверное, сейчас наиболее удачный момент для вот той темы, э, ради которой мы вас сегодня пригласили, это кто и как нарушал права журналистов на выборах 2012 очень много во время избирательной кампании работали ради других сейчас я предлагаю а, поговорить не о себе а у вас то есть вы уже относительно свободно от избирательных баталий и можно заняться некой определенной рефлексией о том какими же эти выборы были непосредственно для журналистов а прежде всего в аспекте соблюдения или несоблюдения ваших профессиональных прав. То есть мы уже второй избирательный процесс проводим комплексный мониторинг соблюдения прав журналистов на юге Украины. В этот раз мы включили в этот мониторинг и Крым, потому что ранее он у нас несколько выпадал. И, соответственно, мы совместно с нашими партнерами, это Херсонская областная организация, комитет избирателей, ее представители к нам присоединятся, я надеюсь, в течение круглого стола. Дорога из Херсона длинная. Это представители Крымской организации, комитет избирателей, они тоже присутствуют. И аналитического центра «Перспектива» Николаева. То есть мы наблюдали за тем, насколько соблюдались права журналистов на юге Украины. На всех этапах избирательного процесса особое внимание мы, конечно, уделили дню голосования, подсчета голосов, установления результатов. Кроме этого, у нас работали бесплатные юридические консультации в этих регионах. То есть мы не только наблюдали за нарушением прав журналистов, а а еще и при необходимости помогали им отстаивать эти права. И вот возле Юрия Ткачева лежат материалы просветительские, которые мы изготовили и распространяли среди журналистов региона. К сожалению, чуть-чуть задержался их выход, они появились непосредственно уже ближе к дню голосования. Но все-таки многим из коллег мы их успели передать, также разместили в интернете. Как всегда, для сбора информации мы использовали максимальное количество источников, то есть это и наблюдение наших активистов, это и ваши сообщения, публикации в средствах массовой информации, это и информация от политических партий и так далее. И для представления результатов мониторинга, непосредственно от того, какие же выводы нам было сделать, и для затравки для нашей беседы, потому что это непосредственно основа для дальнейшей